Всем здравствуйте! Сергей Соседов пожаловался на ухудшение самочувствия. Музыкальный критик страдает от приступов удушья. Несколько дней назад музыкальному эксперту стало плохо. У него появились насморк и кашель. Кроме того, ему было трудно дышать. Сначала Сергей Соседов подумал, что это обычная простуда, однако после визита к врачу он узнал истинную причину. «У меня сезонная аллергия. Эта история повторяется у меня уже второй год», – поделился он. Критик отметил, что сильную аллергическую реакцию у него вызывает цветение березы и ольхи, поэтому весенние месяцы являются для него самыми тяжелыми. Сергей Соседов с иронией называет свою болезнь аллергией на жизнь. «Никакого спасения нет. Я пью таблетки, но они не помогают». Когда критику предстоят важные съемки, то он делает себе укол. Однако, к сожалению, часто использовать препарат нельзя, так как он опасен для организма. Ранее музыкальный эксперт признался, что страдает от сильных болей при ходьбе. У него образовалась пяточная шпора в результате разрастания соединительной и костной тканей. Пятка болит так, что не передать словами. Порой начинаю резко хромать. «Я мучаюсь, это просто безумие», – заявил Сергей Соседов. А у нас на этом все. Спасибо, что были с нами. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки, комментируйте. Всем пока-пока.